Первый день наши фигуристы в основном боролись со стихией, получая незабываемые эмоции. Сейчас первая серьезная тренировка на Байкале. Мы обязательно посмотрим на это повнимательней. Сегодня у нас вообще погружение во все местное, байкальское, даже у шамана окажемся. Но это все потом. Пойдем скорее смотреть на тренировки, а то пропустим все самое интересное. На фоне гор очень эпично смотрится. Эта поездка точно запомнится на долгие времена, возможно, даже на всю жизнь. Смотрите, какие следы остаются от прыжков, потому что лед перемороженный и сложнее контролировать заход и толчок, момент толчка. Кстати, у девчонок это первый тройной прыжок, который я вижу. Ну, вообще 3-3 то, что. Скажи, пожалуйста, как ты вообще 3-3 сделала? Я 3-3 и дубль сделала еще. Но я не сделала, я упала, это не считается. Ну, ты зашла. Зашла, я сделала, говорю, я на разминке сделала, правда, надо подгадать траекторию ветра, чтобы он попутный был, после луца-выката хватило. Вот один раз получилось сделать луц-тулуп аксель, но в целом потом мы поехали прокатывать, там, там ветер, реально ветер, просто сдуло. Бывает. Только на Байкале так бывает. Да. На официальных соревнованиях так не скажешь. Просто ветер. Честное слово, веришь, нет? Да, ты так делай. О, ее сдувает. Интересно, как это будет оцениваться, потому что в фигурном катании именно во вращении ценится то, что ты центровку держишь. А из-за ветра это будет сложно сделать, и они немного в юз пойдут. А юз это значит, что ты не держишь центровку. Офигеть, они даже тройные входят. Я, честно говоря, когда только приехала сюда, думала, что они вообще ничего не смогут сделать. Но наши спортсмены кремень. Они даже на Байкале сделают тройные, четверные, все что угодно вам дадут. Расскажи вообще, каково кататься здесь, когда вокруг такие пейзажи? Кататься очень красиво, смотреть на эту красоту безумно нравится мне. Здесь побывать, это была моя мечта, и я очень рада, что она осуществилась. Мы подготовили специальный номер, шили специальный теплый костюм красивый. Надеюсь, что когда завтра будут соревнования, будет чуть-чуть полегче, ветер будет меньше, и я смогу исполнить весь контент. Но пока тренировки можно еще переставить специально, чтобы по ветру все делать, все элементы. Да, сегодня я чуть-чуть поменяла во второй половине прыжок, чтобы прыгать его по ветру, и так получилось полегче. Ну, будем надеяться, что завтра ветер будет только помогать, а не мешать. Так что Да. удачи! Соня как-то смогла усмирить погоду. Она совладала со стихией Байкала. Мне кажется, ее музыка как-то успокаивает ветра. Хорошо, как будто всю жизнь каталась на Байкале. Знаешь, об этом невозможно молчать. Ты проехала просто лучше всех. На такие каскады еще, по-моему, никто не решился. Расскажи нам, пожалуйста, ты готовилась, ты где-то на озерах каталась? Нет, вчера мы еще выходили на лед, я еле-еле попыталась что-то собрать. Собрала только тройной тулуп, сегодня вот сейчас вышла. Собрала Ридбергер. И вот когда каталась Соня,
Я еще попыталась там зайти в Луц, что-то не получалось. Думаю, ну ладно, зайду в прокате. В прокате зашла, думаю, ну раз Луц получился, значит, надо еще дуплит добавить. Ну и Это, потом... получается, некий старт плюс уже присутствует. Да. Ну и потом сделала Ридбергер, который и до этого получался. Обалдеть вообще. Ну, я надеюсь, что и завтра ветер будет тебе сопутствовать. Да, я тоже на это очень надеюсь. Расскажи вообще, какие особенности, какие впечатления от тренировок здесь? Но Это вот, больше как какая-то забава или прям серьезно настроенный турнир? но вот сейчас я вышла на лед, и я прям наслаждаюсь всем тем, что происходит. Вот этот вид, горы на заднем фоне, этот прекрасный лед, на котором мы катаемся, просто все невероятно. Это не передать словами, эту красоту, поэтому просто наслаждение сейчас. А когда прокат катаешь, успеваешь наслаждаться видами или все-таки там свои Ну, задачи? Сегодня еще не совсем получилось. Сегодня я привыкала ко льду, входила в кондиции. А Но завтра будешь? Завтра буду, Будешь наслаждаться. конечно. Ну, мы все будем наблюдать за тем, как ты будешь наслаждаться. И будем наслаждаться тем, как ты будешь наслаждаться. Мне кажется, здесь очень повезет тому, кто первый в разминке катается, потому что лед еще будет почище, а здесь большие остаются следы от прыжков. Так что здесь человек, который вытащит первый номер, будет радоваться. Кто идет? Вот, на одной ноге меня прокатило. Давай это из этого. Было две сестры. Одна обладала магией, другая ничем не обладала. Сестры разлучаются. Кто там тренируется? Далеко уехала. Соня? Мне кажется, что вчерашние тренировки больше были похожи на просто зимнюю забаву, но сегодня уже прям серьезный тренировочный день. Я видела, что ты откопала вот там кусочек льда, где была хорошая поверхность. Как прошла твоя тренировка? Мне очень хотелось потренироваться, потому что пробная такая была тренировка вчера, почувствовать лед, просто посмотреть, какие будут ощущения. А сегодня уже хотелось прям попрыгать, поэтому тоже отъехала, нашла поверхность гладкую и попрыгала. По себе знаешь, что я никогда не могла тренироваться в холоде. Даже если просто холодный тренировочный каток, у меня мышцы сразу дубовые, и я не могу ничего сделать. У тебя есть такая проблема? Вообще, насколько тяжело именно просто из-за того, что холодно? Купили грелки, которые клеятся и к телу, и к стелькам, но сейчас у меня их нет. И в целом, в общем, в моменте это очень помогает. Ну и, конечно, двигаться много. Пока прыгаешь, пока делаешь всякие заходы, разгоны, оно не так сильно ощущается, потому что в движении. Ты когда там каталась, картинка была просто невероятная. Да. Ты одна, вот этот лед Байкала, Мне так понравилось. бескрайние горизонты. Да. Ты вообще сама успела, помимо тренировки, понаслаждаться видами? Но это я в моменте все наслаждалась. Я же отъехала и для этого в том числе. Вот, потому что это вообще было моей мечтой покататься на открытом прям Байкале. И, в общем, я поехала исполнять ее на том участке. Молодец, есть мечта, надо брать все в свои руки Вот и идти и делать. Так что все учимся у Сони.
Марк зажег жестко. Он точно растопит лед Байкала. Ну, начало мощное. Да. Мне кажется, на второй прыжок уже тяжелее намного ехать. Всем в одну сторону легче прыгать, а в другую тяжелее. Ну, поэтому, Хотя кстати, они все можно... против ветра лучше прыгают. Я вот заметила, что они все туда против ветра лучше прыгают, а в эту сторону им тяжелее. Но здесь, возможно, кусочек льда не очень. Да. Уж закатывает. Можно так подгадать, чтобы в одну сторону прыгать. Именно, типа, ветер дует, допустим, в Я левую знаю, что, сторону, да, туда. некоторые уже вроде поменяли программу под ветер. Вау. Возможно, это было первое сальто на Байкале. Ну, я думаю, что так и есть. Там рыбы в шоке, наверное. Рыбы такие. Они, наверное, снизу собрались, внимательно смотрят на Да. все происходящее. 100%. Свои билеты раскупают, у них там первый ряд, второй. А давай попробуем как сделать, как Дима Алиев. Да, я бы ноги твои держать. Защита. Офигеть. У меня Тренировалась? получилось? Да. Так, подожди. Стоишь? Нет! Ноги! Держи пресс. Фотка, фотка, фотка. Прикинь, после этого прыгать. Нет. Нет. Мы, пожалуй, посмотрим, как делает это Дима Алиев. Да. Нет, тяжело. Соревновательную программу как будто еще тяжелее катать на этом льду, чем Да. показательную. Ну и плюс ко всему у девочек больше получаются элементы, возможно, благодаря тому, что они маленькие и худенькие. Все-таки Но мальчики пацаны четверные повыше. тут прыгают. Тоже не сказать, что у них хуже идет. Не знаю, у Женьки я еще не видела четверных. Зато смотри, вращение, мне кажется, лучше всех пока получилось. Твои ощущения? Ой. Какие они сейчас? Первое, что заметил, это потрясающий вид на льду. Обычно же все спортсмены привыкли видеть заполненные трибуны, и все равно от старта к старту как бы вид особо не меняется. Ну а тут вот уже кардинальная разница. Я, во-первых, вообще первый раз катаюсь на открытом катке, и вот сразу вот на Байкале. Да. Ничего себе! А была у тебя такая мечта здесь оказаться? Ну, так честно не задумывался, но когда приехал сюда, я стал понимать, почему люди об этом мечтают. Вообще, то, что мы здесь сейчас проводим такое мероприятие, это большой восторг и уважение всем, кто к Да. этому причастен. Говорят, что Байкал может исполнять желания. Исполнять желание? Какое у тебя желание есть? Ну, цель, мечта, может быть, и есть, но, как правило, мне кажется, существует же поговорка не сообщать о своих желаниях, Да, ну чтобы они хотя бы сбылись. с чем связано это? С чем связано? Да. С чем-то очень Абстрактно хорошим и позитивным. сказать. Тебе желаю успехов. Давай, классные варежки. Да. Мой любимый зверь. Да. Ну, как-то не очень оптимистичная музыка у Глеба. Чтоб за все, за грехи мои тяжкие. Видимо, он решил попросить их. Это искупление. Да, искупление у Байкала. Глеб, ну что, какие эмоции испытываешь Ой, сейчас? эмоции фантастические, холодные. Вот. Вчера, конечно, тяжелее было, потому что ветер был такой. Сейчас уже и сам вчера сделал. Рот не открывается совсем. Холодно. Почему именно такой выбор музыки ты сделал для программы на Байкале? Ой. Какая-то очень неоптимистическая. Ну,
короткопроизвольно брать незачем было, так уже достаточно. Мы же взяли из показательного моего, решили попробовать здесь. Как тебе лед? Лед? Здешний. Но я уже упал, в дырку попал небольшую. А так Я хороший. думаю, что это трещина, а не дырка. Ну, скорее, да, трещина. Просто у меня... Я пытаюсь поменять слова, потому что... Что там открывается? Мне как будто анестезию вкололи, зуб вырывали. Вообще не чувствую. Тяжело? Скажи честно. Да, совсем непросто. Очень много сложностей. Например? Ветер такой. Ветер. Еще что? Еще, ну вот, лед. Тоже большая сложность. Ага. Еще. Еще, ну, в принципе, все. Все? Да, еще музыку Не слышно. слышно довольно странно. Когда отдаляюсь, она как будто там у нее частота замедляется, когда отъезжаю с колонки, и она как бы замедленно играет. Когда приближаюсь, наоборот, ускоренное. Странное явление. У тебя была мечта здесь покататься? Да, я вообще всю жизнь думал о том, чтобы... Как родился. Как только родился. Хочу на Байкале Вся покататься. моя жизнь это была, да, стремление. Все мои действия привели к тому, чтобы я здесь катался на Байкале. Но Байкал исполняет желание. Какое твое желание? Ну, в ближайшем будущем хочу на Олимпиаду поехать, там хорошо выступить. Как-то ты не очень уверенно это сказал. Надо увереннее говорить. Ну, ладно. Почему именно такой выбор музыки? Такой выбор музыки. Потому что решили, что Байкал, он весь такой синий, синий лед, синее небо. Я тоже должен быть синий. Под каким стартовым номером ты хотел бы кататься? Ну вот тут, как ни странно, мне кажется, хорошо быть первым, потому что лед трескается, ветер раздувается, и чем дальше, тем может быть сложнее. Ага. А тут будет какая-то концепция и тактика. Обязательно. И мне кажется, тут она не поможет, Тут потому без что концепции тут, никак. потому что погодные условия, тут природа, как Ну, у она меня есть себя одна идея. поведет. Например, вот сейчас ветер дует оттуда, Ага. я вот буду на флип заходить вот туда. Так встану, широко раздуюсь, чтобы мне в спину было. Разгонюсь и сделаю. Ну, отлично. Все, давай тогда. Иди, утепляйся.